За что мне все это? Я же в этом ничего не понимаю. Где Володя, когда он так нужен? Куда он пропал? Володя! Я здесь. Наконец-то! Неужели нас ждет второй сезон? Ну что, друзья, соскучились по рубрике «Мастерская»? Так вот, мы возвращаемся во втором сезоне. Будут разборы на привода, которые вы писали в комментариях. Также будет много чего интересного. И заметьте, один из этих приводов будет в нашем первом разборе. Напишите в комментарии какой. Увидимся!